Серед загальноосвітніх шкіл П'ятихацького району було оголошено літературний конкурс Дзвони Чорнобиля. І от днями, дипломами, пам'ятними медалями та грамотами було нагороджено переможців та учасників конкурсу. За перше місце дипломом першого ступеню та пам'ятною медаллю за заслуги нагороджено негоду Марину, ученицю П'ятихацької загальноосвітньої школи номер 2 за друге місце дипломом другого ступеню та пам'ятною медаллю за заслуги нагороджено Трофименко Марину Андріївну, керівника пошукової групи Світоч Саврівської загальноосвітньої школи. За третє місце дипломом третього ступеню та пам'ятною медаллю за заслуги нагороджено бистру Анну, ученицю Вишнівської загальноосвітньої школи. За добросовісно виконану письмову роботу грамотами нагороджено борець Валентину, ученицю Холодіївської загальноосвітньої школи, Гриба Євгена, учня Саврівської загальноосвітньої школи. Прошенка Дениса, учня Лозувацької загальноосвітньої школи, та Сидорову Аліну, ученицю П'ятихацької загальноосвітньої школи номер 2 Шановні вчителі, дорогі діти, сьогодні перед день такого великого свята дня вчителя. До вас завітали представники районної організації Союз Чорнобиль Могила Микола Олексійович та член ради цієї організації Корбієнко Василь Іванович. Я думаю, що ви всі бачили і знаєте, от і сьогодні вони вам будуть дещо говорити і приятні моменти вам подарують. Спочатку хотіла б привітати ваших педагогів з їхнім професійним святом, тому що це надзвичайно велике свято, воно зв'язано з усіма і з великими, і з маленькими. Бо кожен, кожна людина навчалася в школі, здобувала освіту. Тож я бажаю всім вчителям. Здоров'я, витримки, натхнення, і щоб ваші вихованці дарили вам якомога більше позитивних емоцій. Ну і хочу сказати про те, що ви всі знаєте, що у нас в районі був оголошений літературний конкурс дзвони Чорнобиля, і серед шкіл району було проведено. От е, такий конкурс, і ми сьогодні не випадково а саме в вашій школі. Ми сьогодні побуваємо ще в декілька школах. Ми почали саме з вашої школи, тому що учні вашої школи е, здобули перемогу в цій конкурсі. І це ж, звичайно, ваші досягнення і досягнення ваших вчителів, що вони виховали вас такими і навчили вас. Я передаю слово более конкретно по этому конкурсу, вам скажет Василий Иванович, пожалуйста. Спасибо. Ну, прежде всего, позвольте вас поздравить, начальника отдела освятия, директора школы, всех учителей второй школы, с замечательным праздником, Днем Учителя, с самыми лучшими пожеланиями. Хотел бы еще сказать о том, что учитель – профессия особая, я уже в достаточно серьезном возрасте, но до сих пор с трепетом душевным прихожу в школу и всегда благодарностью вспоминаю и своих учителей, и тех, которые сегодня продолжают учить наших детей. Дело в том, что учитель не только сеет вечное доброе, но и дает знания, фундамент будущей вашей профессии. Учитель заставляет вас думать, размышлять. И кроме того, учитель формирует патриотические чувства, патриотические качества. Сегодня это особенно важно. Мы с вами знаем о событиях на Востоке. И если нам раньше говорили о том, что в Украине нет врагов, это было вчера, оказывается, сегодня есть. И постарались, так образно говоря, сделать наш армию такой, который сейчас с трудом сдерживает агрессивные действия России, сделать, чтобы не и так далее. Хотели создать контракт армию. Я, как военный человек, категорически возражал против этого. И мое глубокое убеждение, что каждый молодой человек должен пройти свою школу, должен получить воинскую специальность для того, чтобы при необходимости И сегодня вопрос на это независимость, независимость стоит лишь тогда, когда способ на себя защитить. Поэтому целям правительства испытания служил и наш конкурс, который был объявлен год назад, в городе Чернобыля. И в этом конкурсе приняли участие 15 школ и 29 участников. Конкурса, были отдельные конкурсанты, были целые литературные коллективы. И сегодня мы подводим эти итоги. Мне приятно сообщить, уже Виталий сказал о том, что победителями, победителем и еще одним дипломатом э, дипломантом стали ученики вашей школы. Это заслуга как учителей и тех людей, которые собственно, принимали участие в этом конкурсе. Должен сказать, что работы все интересны. Это конкурс, в котором нет побежденных. Есть, правда, лидеры. И еще должен сказать о том, что сегодня готовится, может быть, к Новому году выйдет контрольный экземпляр книги. Перед вами два автора, ваш покорный слуга и председатель Районной организации Совершенно Украины поделаем Николай Алексеевич. Книга уже написана. И сейчас идет работа над ее изданием. И фрагменты всех этих работ будут помещены в этой книге. Ну а что касается победителей, то первое место по единокурсному му жизни была признана. И в ансамблях она и вокально, и инструментально, и в и в танцевали. Может быть уже забыли, она принимала участие в конкурсе «Шаг к звездам», который проводила УТ-1. Она дошла до полуфинала, оставив позади исполнителей 20 областных центров. Но туда не пустили, почему? Потому что пятихатки. Она однажды выступала на конкурсе, и там постеснялись сказать пятихатки, сказали, что она из Днепропетровска. То есть человек стихи пишет, опубликованы в нашей благоде. И вот в этом материале, который она представила, глубокое содержание, интересное художественное оформление. То есть она по всем параметрам завоевала первое место. Я прошу Николая Алексеевича вручить диплом первой степени. И если у тебя есть э, еще... Я -то просто хотел сказать, что я приеду до всех слов, и поздоровления, и побажания. И хочу сказать большое спасибо ученикам и учителям за то, что провели этот конкурс. Этот конкурс нужен больше для вас, чтобы вы знали историю свою, чтобы вы ее помнили. І от е марінки ми, крім от, е цього диплому першого ступеня, хочемо вручити Чорнобильської організації цю медальку. Вона називається за заслуги. Ці Цією медалькою будуть нагороджуватися усіх, хто приймає активну участь іменно у цій темі, чорнобильській темі. Це спеціальна медалька. Перший раз ми нагороджуємо, Я думаю, якщо це буде традицією, то ми будемо це робити постійно. І будь ласка, приймайте участь у таких западах. Вони потрібні оцим людям, оцим, ви знаєте, їх як черновицю, як ліквідатори. Ви знаєте, вони хворі, їх треба про них не забувати. Пам'ятати, навідувати, запрошувати до вас, хай вони вам розповідають. Так що. Щиро вам дякую за, за участь, за все і за те, що ви просто є, такі гарні і всі такі хі, добрі. Так. Марінка, ми надіємося, що це перша медаль, але не остання. Оце ось така медаль. Просто... Так, медаль за заслуги, за активну громадську позицію, гуманність, милосерди, сердечне відношення до людей. Пострадали э, постраждали 15 Чернобыльской катастрофы. Медаль. Но заслуги, э, если можно сказать мужество, заключается в том, что ну, в таком возрасте школа, надо заканчивать, нам готовиться к чему-то, там куда и дальше, хочется где-то погулять. Может быть на свидание сходить в этом возрасте уже все влюблялись, да, может быть не по одному разу. Тем не менее, она нашла силы и возможности для того, чтобы прийти. И не просто, у нее особенная работа. В основном те, которые еще здравствуют, дай бог здоровья всем чернобыльцам. А она взяла того, кто уже ушел из жизни. Кстати, из ликвидаторов уже третья часть ушли из жизни в цветущем возрасте. Она пришла в эту семью, это не просто. Она сделала очень хороший, богатый материал с фотографиями, с документами. Поэтому она вполне заслуженно получает диплом в первой степени и вот эту медаль. Правильно тебе сказала, что это будет для тебя не последнее. Желаю тебе хорошо закончить школу, отучиться где надо. И ты уже знаешь о том, что самая главная ценность – это быть полезным людям, но еще с личным счастьем, и тогда полная гармония в жизни. Поздравляем, всего доброго! вам вже говорив, ви чудові дітки. І ще у вас є одна робота, ну, скажімо, вони всі чудові, хороші роботи, всі, хто приймав участь, просто вибір пав ще на одну ученицю вашої школи, це Сидорова Аніна. Дякуємо за участь, приймайте участь і будуть да.